Друзья, всем привет! Мы сейчас находимся с вами на церковном участке. Мы сегодня приехали в выходной. Сегодня у нас суббота. Приехали делать электрику в хозблоке и одновременно чуть-чуть отдыхать. Ну, вот примерно вот так мы отдыхаем, пока Андрей делает свои дела. Я развела огонь. Смотрите, какая здесь красота. Солнышко сегодня светит, тепло за последние эти дни. Цветут деревья. Красота. Сегодня будем готовить на костре сало, хлеб, возможно, еще кое-что вкусненькое, как бутерброды такие на костре. Вот, все мы с собой взяли. Еще должен приехать Влад, привезти квас и помочь Андрею тут с электрикой. Самое главное — это квас. Вот, мы сейчас с вами пойдем, посмотрим, что же там делает Андрей. Вот они делали водосточку недавно, когда Давид еще приезжал. Вот. Дорогу вот такую уже сделали. А здесь у нас залили пол. Называется наливной пол. Мы пришли смотреть, что делает Андрей. Андрей ушел. Скажи всем привет. Всем привет. Расскажи, что ты будешь делать. Будем делать электромонтаж хозпостройки. Да, вот такой вот у нас хозблок. Такие вот ворота интересные. И куча инструмента. Это еще не куча, но... Андрей делает разметки сейчас все. Надо раз, два, три. Вниз. Так, 407. Это я длину крыши. Это на ровно 3 блока. 407. 407 разделить на 3.
нам присоединился Влад. Они там с Андреем работают, а я пока что буду что-нибудь думать, готовить. Вот принес тут такой квасик. А еще у нас есть яблочный, по-моему, яблочный сок. В общем, мне не хватает одного ингредиента, я забыла его дома. И сейчас я поеду на самокате в Родный Кут. Я надеюсь, он работает. Я тут вовсю готовлю. Вот. Снимаю тут прямой эфир в Инстаграме. Тут, правда, сейчас никого нету. Были и ушли. Вот. Сейчас жарю сало, получается. Я уже сделала такие конвертики с лаваша. Вот. И сейчас буду скоро сало делать и сыр такой специальный. Вот, получается, будем жарить сало. Будем такой сыр делать. У нас тут чипсы, сок, квас. Вот такие конвертики сделала. Получается сыр, майонез, колбаса и томатный соус. Все просто.
В общем, когда сломан нож, надо давать братьям, они починят. Кстати, сыр невкусный. Невкусно? Мне не нравится сыр. Ну расскажи, пожалуйста, как это произошло. Ну, короче, она взяла банку эту и начала стучать ножом. И, короче, Андрей нам починил ножичек. Ну-ка, Ну, поломался. он сломал его. Что вы скажете в свое оправдание? Ножи ерундовые. Я не знаю, из чего их делают. С фольги. Жесть. У нас второй такой нож. Мы Да. думали, нормально будет. А в итоге Это болезнь ножей. у него ветрянка. вот раньше ножи были лучше. Ну да. Не то, что сейчас. Мне кажется, сало быстрее всего пожарится. Быстрее потом. Ну и вперед. Его надо задержать. Вот надо было брать с собой Захара. Да-да. Ну. Ладно. Ой! О! Дайте ладно телефон. Ну всё? Почему-то он так Немножко. Я говорил, там в конце повесить. Сейчас получается, что вот решали выйти посередине. Ну, я считаю, что, во-первых, Вот здесь на крае, почему я говорю, что не очень, потому что это деревья. А вот здесь вот, если посередине его сделать, вот здесь, оно, в принципе, и деревни сильно будет закрывать, и оно хотя бы будет, потому что там вот не очень удобно будет. Как бы там еще это, а если посередине сделать, то, в принципе, нормально. приятного аппетита. Оно освещается. Сало горит. Сало. Оно горит еще. Вообще в повара. Так. Это... А, я забыла еще кое-что. Так. О, Я думаю, что за хлопки там? Это тихонечко подъехали. Я перед репетицией просто видел, машина стоит. я смотрю, вы вовремя. Завернул. Да? Не-не-не, все, мы тут сейчас прямо около стола. А во сколько вы Кустик. выехали? Ну и мы рано не поехали. Мы, короче, во сколько? В 11 были там. А. А это вроде не пока лекарства купили. Чуть-чуть сыра. Ладно. Вкусно? Ну что? Настой. Что? Ну что, моем руки?
А вам еще руки мыть надо мыть? Может, чистые руки? Прям вообще классно выглядит. Ну, он должен быть. Я верю. В общем, у нас разрядилась камера, и мы снимаем на телефон. Мы собираемся уже. Лена тут с горелкой балуется. Они пошли там собирать инструменты, в общем. А мы будем сейчас собирать вот это все.